организация э, ветеранов и сотрудников МВД. Э, мы планировали провести встречу в актовом зале, официально обратились к нашему руководству, получили отказ, э, поэтому вынуждены общаться здесь. Но это наша первая встреча. Э, я думаю... Э, можно было и в Афганцев там, когда можно, да, можно и у меня было встретиться. Мы встретимся э, Хорошим, только нам надо определиться, как нам жить дальше в нашем городе. Мы сейчас были с Игорем Борисовичем, он руководитель громадской рады Кольничного региона. Были мы на железной дороге, общались с руководством профсоюзной их организации и общались с ветеранством, руководством ветеранских. Значит, они нашу идею восприняли правильно поняли, что в настоящий момент можно выжить только в условиях объединенной громады. Поэтому э, у меня ко всем присутствующим, вот Сережа пришел тоже руководитель э, общественной организации Оберив, в состав которой входит 300 человек. Да. Э, э, Здесь у нас... Афганцы, чернобыльцы, э, атошники. Со, атошники, сотрудники милиции, пенсионеры, громада э, общая, э, громада районная. Ну, нет, железнодорожников они изменили. Но наши идеи не В чем заключается наша идея? Я э, предлагаю всем присутствующим создать или координационный центр без всякого руководства. Работать на э, общественных началах каждый представляет свою организацию и несколькими людьми или самостоятельно с тем, чтобы мы могли оперативно реагировать на какие-то события в городе или на перспективу. Ну и самое, мне кажется, самое главное, э, тем, чтобы мы могли оказывать э, поддержку друг другу. Если воины-афганцы э, планируют какое-то мероприятие, неплохо было бы, чтобы они уведомили все другие общественные организации и э, скоординировать наши общие совместные действия с тем, чтобы э, поддержать в данном случае эту общественную организацию всеми другими. Планируем мы какие-то мероприятия, мы уведомляем вас, согласны поучаствовать, пожалуйста, все только на добровольных основах. Но в этом случае у нас больше есть возможности защитить свои интересы, интересы членов своих организаций, э, семей их э, и так далее. Вот. Поэтому такое, такое предложение у, у меня есть ко всем вам присутствующим. Вы, пожалуйста, их рассмотрите. Если согласны, поддержите. Если у кого есть какие-то свои, может быть, более э, приемлемые предложения, давайте их рассмотрим. Вот такая, такая идея. Да, Борис. Э, я думаю, что если Координационный совет, это как вы сказали, это очень хорошо. Я даже генералу позвонил нашему в Одессу, председателю областного суда ветерана Это, говорит, нормально, когда Координационный совет. Но чтобы не влить, где там слить, и не, так не, да. Борис, Традиционный мы совет. Определен, по определению, вот с точки зрения юриспруденции, мы не можем Тогда нам надо распускать наши совместные организации и создавать какую-то одну единую целую. Это не просто нереально. У вас есть своя организация, у нас есть Правильно. своя организация, у нас есть свой устав, у вас есть свой, у нас есть своя печать, у вас есть своя печать, у нас есть расчетный счет свой в банке, у вас есть свой. традиционный совет. В чем он заключается? В том, что приходит на все на паритетных началах. Каждый, каждый представитель общественной организации равен перед всеми равными. Его голос, всего один голос, никакого руководства, то есть над традиционным советом никакой базовой настройки не будет. Все равны. И все, выслушав идею, высказав а предложение, э, потом идут в свои организации Сейчас и доносим. поддерживают, поддерживают, э, доносят информацию, безусловно, и получают поддержку своих организаций. Потому что вот это единоначалие или волонтаристские решения, они э, не находят иногда поддержки у наших э, членов, и поэтому мы не можем ничего делать. Поэтому вот такая идея. И еще, Виктор Иванович, э, все это прекрасно, все хорошо, и в основном, ну, каждый будет решать свои организации это. Доведет, вот мы собрали, потом доведем, еще надо собраться, сказать да или нет, кто говорит. Да. Это понятно. Но должен быть все ну, равно, э, грубо я буду говорить, начальник, председатель, как Координационного совета, и кто там, председатель, секретарь и так далее. Кто Если, например, выгодит? у меня в Афганце есть какой-то вопрос, я звоню примерно быть. Виктору Ивановичу, что вот есть такой-то вопрос от афганцев. Давайте вот. тогда так. Или там. Вот, вот, в, в, в смотрите, в, в, в. смотрите после того, как мы создадим этот координационный совет, после того, как получим согласие на членов э, наших организаций на участие в этом координационном совете. После того, как члены наших организаций выдвинут кандидатуры о, в этот о. Координационный совет. После этого Координационный совет соберется. Мы разработаем программу положение этого Координационного совета. Что, там будет, что мы будем вносить туда. Затем мы эти программы положения обсудим на общих собраниях наших предприятий. Если поддержат члены, тогда мы Объявим всему, всей громаде о том, что создан Координационный совет, в состав которого вошли те-то, те, -то, те -то общественные организации. А мы открытая форма, мы не закрыты ни для какой общественной организации. Захотят к нам прийти другие организации, они могут прийти и влиться. Там мы обозначим, кто, кто будет координировать действия. Мы сами... Э, э, с членов ну, Координационного Совета кому-то поручим. Не будем никого избирать. Мы просто общим решением, общим голосованием поручим Борис Николаевичу в течение 2016 года э -э, проводить заседания традиционного Совета, давать информацию э -э, громаде города о том, о чем мы будем и оповещать народ или какую информацию доводить до населения. Вот. Но, но я против того, чтобы делать еще какого-то руководителя координационного совета. Пусть это будет фигура исполнителя. Секретарь. Будет общее руководство, вот все представители общественных организаций, которые войдут в Координационный совет. Вот это будут все руководители. А исполнителем орам это координационный совет среди, э, из своего членства выберет одного-двух человек которые будут документировать э, заседание там ну протокол составить заседание и э, довести до населения информацию да сегодня это очень просто легко э, газеты дали публикации на ютубе э, выставили информацию э, я не думаю что это будет большая нагрузка для этого тем более ну, мы же не будем прописывать в своем положении о том, что э, обязательный порядок собираться вот там раз в неделю. Пропишем, конечно, что э, сборы проводятся тогда-то, тогда-то э, членов традиционного совета. А может быть необходимость собрать все общественные организации. То есть, Тогда, когда какое-то э, планируется мероприятие там, культурное, э, общегородское, мы тогда доведем и, скажем, Координационный совет вот, принял решение о том, чтобы собраться всем организациям. И доводим э, информацию опять через руководство. Да. В городской ну, у нас, да. В городе. Есть традиционный э, совет. При горе с нет, он, совет. В да. городе есть громадская организация. Громадская рада. Да, громадская рада. Громадская Но, рада. Понимаете, к сожалению, она не работает. Если бы если это громадская рада, вот я не думаю, что среди присутствующих кто-то... В том числе и я. Выйдем и скажем, что вот мы знаем, громадская рада запланировала то, они сделали то. Там есть где-то Мы не знаем ни мероприятия, которые они проводят. А вот дупак входит в ней. Хайскавец, сколько раз собиралась громадская рада? Опа сам уходит на. Если человек входит, он знает, наверное, о чем он задает. Это не работающая организация. Сколько эта организация у вас собиралась раз. Последний раз, когда вы заседали? Сейчас заседают по этим самым Комиссия. Ну, ну а что... Одна будет? комиссия правовая, ну, два раза собиралась, четыре. Обществе. В прошлом году провели общее собрание, провели. Да. Потом через два месяца опять собирались, распределились по комиссии Я считаю, понятно, да, да, когда да, так, да. вот таком э, таком режиме ручного управления заседает вот эта громадская рада, она оно, скорее всего, заседает у вас. Э, по инициативе руководства города, да. то а, да, не вы то, до, да, населения не, не доводите информацию. Ну вот еще <просу> не пригласили, он представитель этой а, а, а рады. Да, <просу> мы не просто его не пригласили, ну, а, а не, не то что не а пригласили, мы, не мы не ему э, Сами желали бы встретиться на его собрании, сколько раз просили о том, чтобы он собрал эту координационную Раду, с тем, чтобы мы могли прийти, какие-то вопросы задать, какие-то предложения высказать. Но мы даже не знаем ни графика работы этой громадской радости. Вы хоть раз отчет какой-то сделали перед громадой о том, чем занимается, о чем думает и что планирует? Им это не надо, правильно. Поэтому а мы, мы идея основная как раз заключается в том, чтобы понять, как должна громада работать в новых условиях. Как мы будем доводить до населения нашего города, что планируется? Идет переименование города, никто не знает. Какой опрос кто проводил? Никто не провел никаких сосопросов. Вообще вот куда бюджетные средства направляются? Ну неужели не интересно на населению? Какие предприятия новые создаются? Демократический советом регистрируются? Нет, мы мы юридические лица каждый своего А мы, Координационный Совет, для того и создается, чтобы мы действовали совместно. Афганцы сами, десантовцы э, сами, а потом все вместе пришли и согласовали. Будет наше предложение, мы его высказываем, вы его хотите Можно я скажу? Будете поддерживать? Нет, значит, но свои но за, предложения. За. Когда мы начали обсуждать вот эту идею, то фактично ми хотіли реанімірувати громадську раду при ісполкомі. Ми хотіли. Ну от ми, ініціатори. Я я, я, Я я Я п'ять, от, от подивіться. ж, ви представляю общественну організацію захисту. Є така організація ветеранів, пенсіонерів, бувших працівників МВД. Ігор Борисович представляє общественну організацію Рада Північного регіону. Коза, козаки. Э, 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 господин Лисоволев представляет казаков. Э, Борис Николаевич представляет афганцев. Ну и так дальше. Э, э, а то, то. Э, поэтому э, мы не собрались в мы собрались представители только. А якщо ми приведемо людей. всіх своїх членов, я своїх ви своїх, ми будемо обсуждати болі глобально Вікторе, ну, Я хочу ви, просто сказати, допустя, ну ми я сьогодні тільки поузнав. Так ми ж вас не, ми не, вас воню. для того й пригласили. щоб обсуждали. зараз вирішити з усіма з вами. Ми ріми хотіли реанімірувати, спробувати громадську раду, яку вас бацура. Особисто я від своєї організації зібрав 25 підписів подписей для того, щоб зняти бацуру. Займаємо посади, тому що ні одного разу не збирається ця організація. Він її просто паралізував діяльність. Я б за йому полгода назад, якщо не більше це письмо, підписали члени громадської ради, тої. не розсматриється, не збирається. Вже і заступники його йому говорять, що ви що, ви паралізуєте діяльність громадської організації. Більше года, якщо вона не збирається по положенню, вона вже практично, юридично зважається недійсвітньою. Все, ця громадська рада розпалася, але принцип залишив. Ми хочемо на цьому принципі побудувати, щоб ніхто не був, не був ні голова, ні голова райради, ні голова адміністрації не вліяв на нас. Ми зібралися, вот підняли питання. І ми більше зробимо для цього, для міста, там для району, чим ми будемо там сидіти і ждати, коли бацура надумає зібрати громадську раду і посидіти там, щось нам об'яснити. Так він і ви ж, якщо присутствували, навіть обратили внимання. Він навіть не дає можливості говорити людям, висказувати своє. Хай навіть по регламенту, там 2-3 минути. Ну виступити кожен чоловік по будь-якому вопросу. А тут вот, пожалуйста, на тому принципу стоим. От каждой организации представитель собираемся, чтобы в городе мало вопросов, которые надо решать. И типа, чтобы мы решали на них, на них влияние. Да, да, совершенно верно. Сколько будет продуктивно это влияние, посмотрим, жизнь покажет. Но ну, да, в любом случае, в любом случае, Вы не объединенные громады, конечно, больше, больше могут сделать для своих членов, чем мы будем порозить каждый приходить ставить какие-то вопросы. Она лучше будет работать только тогда, когда мы будем разом да, мы сила. Да, активно. Да. А, да, они, да. а да, если да. так как мы Чернобыльцы, а вот мы постоянно. Вот председатель до толстцев в этом А мы тоже постоянно, но мы отдельно, вы отдельно. Давайте Мэтт. Сейчас другие представители других организаций выскажут. Виктор Иванович, у меня вам так. такой вопрос. Я представитель общественной организации Телилов Клепецкая. Да. Я знаю вас. Здесь вот шел разговор о там, городе Катоской. Вот я бы хотел вот вас узнать. Мы можем вот с вами вот к вам вот. Я же вам объяснил, что мы громада, громада, не город, не городская, мы громада и района, и города все вместе. Вот в нашей организации, допустим, в нашей организации, но у нас есть члены и жители. Района, и вот, вот стоит Сережа, он руководитель громадской организации, которая зарегистрирована в да, Он представляет Посорскую громаду. Вот их там 300 человек, они представляют после. Вы представляете Липецкое? Мы представляем и район, и город. Кого еще, в пример, вам привести? Вот, а то они представляют, наверное, и район, и город. Правильно? Да. Наша организация вообще всем районов представляет. Вот межрайонная организация, в которую входят и Котовск, и Кодомы, и Балты, и Пушевка, Да. А поэтому, Саша, берите да. бочонок вина и. Я, я, одну, я рад, что вы пришли. Э, я рад, что вы э, не занимаете Внимаем. активную жизненную позицию. Я вас видел на встрече со властным прокурором, э, поэтому. Ну, как не вам, как не вам, вот таким активным людям ходить в объединенную громаду и решать какие-то вопросы. Вы же понимаете, вы же сами понимаете, что вы больше когда сделаете, когда мы вместе... На месте это тяжело. Тяжело. Вот, мы, приедем, я, приедем, мы приедем, приедем, вам да. поможем. Даже сюда Да. Ну что, мы познакомились, да. все. 200 метров нам пройти в Бацуре, решить первый вопрос. Сразу как? же. Какой? Которым вы задавали только что по его отчетности, по всем вопросам. Он сейчас скажет, я не готов. Скажет, это. Он, он не скажет. Миша. Ищи, ребята, нас много. Миша, Мы нет, не заберем. Миша, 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 мы это... пока мы ждут ну, кто? Давай, Миша. хорошо, каждый на по себе. Мы ложь, сейчас. По себе сейчас есть Но, нет, вопрос сейчас. да стоит. мы никогда нет, не будем нет, никто. Нет. А, а, нет. а вот когда мы примем Миша. сейчас пойдем вдвоем. Вдвоем нас двух хватит. Ребята, Кстати, кстати, сейчас разойдемся. И вот будет не решен. Не разойдемся. Если ну, это мы Поэтому мы собираем координационный совет. То вы зря думаете, что мы разойдемся. Пока мы сны, а случае, может, кто-то и уйдет. Да. Не, Но мы уже не раз уйдем. Раз разно разно разно. Разно. Четыре часа он уйдет. смотрите, давайте так. Вот сегодня, беду сегодня беду. я хотел бы послушать а вот всех есть. присутствующих а, представителей общественных организаций. Если вы согласны с теми предложениями, которые здесь высказываются. Давайте мы делегировать, допустим, на следующий понедельник, на следующий вторник. Каждого. Соберитесь э, в своих с собой 2-3 человека. Не надо. По одному человеку пусть делегируют общественные организации. Делегируют. Координационный совет. Все, собирается координационный совет. Ваше предложение рассматривает традиционный координационный совет. И мы не вот... Представители, а пойдем общественными организациями к бацуре. И тогда не только проведем собрание или там э, потребуем отчета от Бацуи, но мы можем и радикальные вопросы поставить о смене руководства общественной организации. Этой организации. Не, ну, скажу, Давайте, все чего... Давайте все сделаем закон. А ну, да, Я... Степан Ухимович, добрый день. Добрый день. А вы есть? <різований> е, я вдома, видома, да Степан пане Так. — А тут, тут общественно з города зібрали представники общественних організацій і питають, коли ви збираєтеся засідання провести громадської ради. Засідання? Так. Да. Чи, чи ви вже не збираєтесь робити? Це яка общественна? Да. Ну як, яка общественна? Що я Чорний Ігор Борисович, громадська рада Північного регіону, Он, е, Дупак тут зібрався, е, Франчук, багато. Увідомі через пресу, через средства масової інформації, коли буде засідання. Коли будете збирати громадську раду? Чи ми вже похоронили її? Коли, коли? Завтра дамо. Інтернет. та ви мені вже говорили півроку назад, що завтра Пусть, будете збирати. Да. От завтра Лютенко кине на інформацію на сайті. О, бачите, чули всі, оце да, очередна да. брехня Бацури, щоб ви понімали. Тому що завтра він от інтернет виставляє. Виставив інтернет, непонятно що. Добре, Степан Юхіч, віддихайте вам інтернет, головне, щоб хоч такойте там. А ви лічитеся? Ну, лічиться тут тут діла є. ви виздоравлюйте. Ви Ми вам бажаємо здоров'я. Я думаю, достатньо. це те, що я вам говорив. Ідіть уже на пенсію і сидіть вдома, лічіться. А ви ще вишаєте нам. Так. <рес> Та я ж не болію. Значить, так ви не хочете видихати. Хочете. Я думаю, що неділя вдається. Это то, что я в... взять, на ваше будет, питание. Меня right? в субботу на следующее. То есть через неделю. Давайте так. Сегодня у нас какое? Десятое, с... я... а, а? да? Да. <сёк> <100. сёк> 10 -е. 17 18 вот эти дни вас устраивают? Нет. Это какой день? Ра, рано будет, да? Пятница. Это пятница. Нет, пятницу 18 -18. Чернобыльцы 18 -18. собираются. Э -э давайте тогда... 20 после 20 21, 22, 23,